что хотел бы высказать, высказыванию не подлежит. Ибо то, что я высказать хотел бы, оно таково, что когда все же высказать пытаешься, оно бежит. А когда не пытаешься, век не избавишься от него. Кое-кому в этом видятся контуры некоего совершенства. Мне же мерещится нечто нелепое, новый наряд короля, к чучелу чудища, не подошедший зубы, хребет, плавник, темный аккорд в нетональности, вязкой до фа де ля, в муках разбитую мастером базу склеивающий ученик. Кое-кто без особых причин именует это соблазном. Бью себя по рукам, твержу, оставь, не сходи, брат, с ума. Ты даже в родном диалекте не ориентируясь наверняка, будучи лишь приложением к вывеске Генрих или там Франсуа, ловишь на слове то, для чего не выдумано языка. Кое-кто неизвестно зачем привигается этим к латыни. Номен, сермон, айстус, айвум, аурум. Ориенс, малюм, скелюс, лютум, люктус, майор, одиум. Видимо, я не прав, говоря, что погоды стоят еще те. Видимо, они уже эти 20-го раза по 100. Наши ничьей-нибудь эры в ничьей-нибудь нищете. Стоп, это все уже было, было, значит, не то, не то. Кое-кому это кажется чем-то несовместимым с карьерой. Мне же вот только что чуялось, вижу, нашел, сошлось. Явственно обнаружились какие-то маяки, резида, мистраль. Правда, через секунду это покрылось коростой, взорвалось. В воздухе вычертив снежную сверхскоростную горизонталь. Кое-кто почитает за благо не трогать этого вовсе. Кармен. Метус, мерум, мустум, редитус, реквес. Люмен, фламен, кайлюм, деус, фениам, отиум. Сбросить оцепенение, буквы пересчитать, повторить не то, встать, подоптаться несколько и снова назад в дурман. Есть, наконец, эксперты авторитетнее, нежели кое-кто. Шар замедляет движение, прах осыпается со стремян. Кое-кто ничего вообще под этим не разумеет.